Добрый день, добрый вечер всем собравшимся. Мы начинаем вторую серию авторских семинаров нашего независимого института философии. Первая серия семинаров, напомню, проводилась Игорем Ибанаидзе и была посвящена радиообращениям Томаса Манна. Вторая серия под названием «Литература и власть. История советской литературы сталинского периода» будет вестись Натальей Громовой. Я передаю ей слово. Пожалуйста, Наталья. Все, спасибо большое. Сейчас, одну минутку. Значит, я хотела сказать сразу о том, что это не совсем семинар, а это все-таки будет лекция с вопросами, потому что как бы у меня огромные темы на 8 лекций, может быть, мы их подсократим, потому что я хотела закончить, в общем, приблизиться уже к смерти Сталина в нашем большой истории. Вот. И прежде чем уже запустить в общем, весь иллюстративный и прочий материал, я хочу сразу сказать, что этот цикл лекций, который посвящен сталинскому периоду, он, как бы сказать, я хотела проследить с первых буквально дней советской власти и показать, как вот как из живой самостоятельной жизни, творческой, литературной и вообще жизни искусства, как она постепенно из нее выходит все живое, все творческое, все настоящее. Это как бы один процесс. Мы будем рассматривать, как это происходит постепенно, это не происходит как бы незаметно. Есть обратный процесс этому. Это процесс вот такой самоубийственной покорности советской интеллигенции, которая остается как бы сказать, внутри этой системы, да, не уезжает, остается по разным причинам, опять же, о чем-то мы скажем. И вот эта покорность и это самоуничтожение интеллигенции, это тоже еще один как бы такой встречный процесс. То есть есть власть, есть ее как бы требования изничтожения вот этого живого творчества. И есть обратный как бы момент, который именно связан с мыслящей частью интеллигенции. Я сейчас говорю именно об этих двух потоках. Да? Вот. Но мне хотелось бы только подчеркнуть, что в отличие, допустим, от нынешних процессов, которые, в общем, близки к этому же, к этим же, это и цензура, это и запрет, это и вообще уничтожение властью всего живого и так далее, мы должны все-таки понимать, что революция, которая случилась в 1917 году, высвободила огромное количество все-таки творческой энергии. Она была по-своему, имела, разумеется, причины абсолютно понятные, да, на которых я не буду останавливаться, вы все это должны, так сказать, и так без меня помнить. Вот. Но самое главное, что эти силы чувствовали огромный позитивный заряд. И поначалу, да, участвовали во всех как бы, вот этих замечательных позитивных процессах революции, что мы не можем тоже как-то не понимать и не замечать. То есть это не то, что это было сразу понятое какое-то зло всеми, да, большевистское, потому что самое главное, что надо понимать, что после 17 года литература, искусство продолжали жить, как и жили до этого периода. Да, с ними как бы ничего не происходило. Но один важный момент, если начинать с самого начала, это то, что 25 октября 1917 года, когда произошел Октябрьский переворот, как и большевики его и называли переворотом, они никогда его не называли, очень долго не называли его революцией, наверное, лет 15. Так вот, выходит уже 26 числа, выходит резолюция большевиков о печати, и закрываются все главные газеты того времени, это «Новое время», «Общее дело», «День», «Биржевые новости» и так далее. И это газеты в основном были не, как бы сказать, они были антибольшевистскими, да, они были, это была борьба именно большевистской партии против своих врагов, против оппозиции и так далее. Тут была своя логика. И
Но литературный процесс большевики тоже буквально с первых дней берут под контроль. И тут надо понять, что литература для большевиков вообще, литература, печатные издания, газеты значили очень много, потому что сами они родились и, как бы сказать, и сформировались именно многие на литературе, на печати, на публицистике. И сами они были известными, знаменитыми публицистами, в том числе и товарищ Троцкий, который написал, ну и Ленин, разумеется, и вся, так сказать, большевистская верхушка. Это были люди, как мы знаем, очень образованные, очень грамотные. И для них литература была тем источником воздействия на массы, каким сейчас является телевизор. Да? Вот, это вот в этом разница. То есть, разумеется, в первую очередь это была газеты, это был театр, да, в тот момент самым как бы важным для них источником воздействия. Потом это стало кино и так далее. Да? То есть вот воздействие на массу они очень отслеживали, очень понимали. Именно поэтому первое, что они делают, они оседлали, вот сейчас тут я открою уже свои картинки, если можно. Так, вот они. Вот, и мы с вами увидим, что первое... Ой, так, вот оно. Тут что-то у меня вот так. Видно, да, что-то? Потому что как-то вот у меня оно сбоку находится. Нет? Видно. Видно, да? Вот. Первое, что на чем как бы кто были основной опорой большевизма в культуре, в искусстве, это пролеткульт, который возник еще между февральской и октябрьской революцией. Создал пролеткульт человек абсолютно поразительный, про которого многие, наверное, знают. Это Александр Богданов, человек абсолютно в каком-то смысле фантастический, потому что он был не просто создателем такой философии пролеткульта, он еще как бы серьезно был таким философом своеобразным, очень своеобразным философом, с которым бился Ленин, как вы, наверное, знаете в статье «Материализм и эмпирикритицизм». И он, в первую очередь, он предполагал, что должно быть коллективное творчество, должно быть, что вот как бы сказать, пролетариат – это отдельное такое коллективное тело, которое создает новый вид искусства и которое должно полностью оторваться от всего прежнего, от дворянского, чуждого, классового и так далее, а должно возникнуть некое отдельное такое существование некого особого искусства, которое работает само на себя, то есть оно защищает интересы, разумеется, вот этого вот нового класса и нового мира. Но это, понимаете, мы как бы эти слова немножко, они потеряли уже свой смысл, но в это тогда вкладывались абсолютно невероятные смыслы, потому что пролетариат, еще раз говорю, это было такое коллективное тело, поэтому столько в это время, столько вместе было хоровых исполнений, да, вот он, например, говорил о том, что общий танец, общее пение, да, это и есть вот такое вот движение искусства. Вот он даже говорил о том, что мы же видим, как военные, когда слышат пение, да, или когда слышат оркестр, как они сразу соединяются в это общее тело. Да. Он говорил о том, что такое трудовая артель. Вот. И этот человек сам по себе, он сочинил поразительный роман в свое время, назывался он «Красная звезда». И в этом романе, это был еще 1907 год, он был неплохой писатель. Так вот, в этом романе там рассказывается о том, как на Марсе победил коммунизм, и была только одна проблема в том, что там недостаточно хватало всяких ресурсов, и поэтому марсианам нужны были некие изотопы, которые изобретали на Земле. В общем, они захватывают Землю, разумеется. Вот. Но им нужно еще достичь некого бессмертия. А бессмертия они могут достигнуть только при переливании крови, здоровой крови. То есть старикам переливают более молодую кровь, и это дает им бессмертие. Вот роман 1907 года. Но фокус состоял в том, что Богданов был одновременно еще и замечательным врачом.
И он создал в нашей, значит, стране, в России, в Советской России, он создал первый институт переливания крови, в котором проводились эксперименты, особенно для верхушки большевиков, и тут мы вспоминаем с вами и «Собачье сердце», и все что угодно, по как бы обновлению всяких организмов. Он очень, как бы сказать, развил это, и на самом деле вообще гематология, все идет от Богдана, что интересно, да? Вот, и закончилось все для него, к сожалению, плачевно, хотя в этом есть опять уже как бы такое двойное дно, потому что в 28 году он при вот операции, тогда не знали еще резусов, отрицательных, положительных, он погиб вот при том, что ему влили не кровь с другим резусом. Вопрос состоял в том, что уже как бы в начале, когда он с этим пролеткультом появился, стал, как бы сказать, его он стал основой вот такого советского, первой советской культуры, то уже Ленин начал, он уже, так сказать, с Богдановым находился в сложных отношениях, Ленин стал его постепенно убирать, и даже он потом на какое-то время в 20-е годы посидел в тюрьме, потому что Богданов предполагал, что что вот это пролетарское искусство должно расти снизу, оно должно быть абсолютно свободным. И вот тут-то и существует главное противоречие не только с большевиками, но вообще с любой властью подобного рода, да, потому что она хотела управлять этим процессом сама, но не таким грубым еще образом. Поэтому постепенно, когда Богданова оттирают, то он постепенно становится, эта организация раскалывается на самые разные, там, на кузницу, на самые разные группы пролетарские. Почему я об этом говорю? Потому что вот из этого корня вырастут все последующие литературные пролетарские так называемые организации. Да? Вот это надо просто чувствовать. Значит, человеком, который в каком-то смысле воспользовался и очень хорошо использовал как бы вот этот самый пролеткульт, был, конечно, Анатолий Васильевич Луначарский, человек яркий, большой друг Ленина. И он становится в 20-м году главой наркомпроса. И, собственно, вот вы видите его в богатой шубе на этой фотографии, а сзади его вот это вот пролеткультовские плакаты, потому что все еще соединено вместе. И пролеткульт, у него будет свой театр, да, там будет, кстати, выступать Эйзенштейн, и многие-многие другие будут еще пользоваться вот этими самыми плодами пролеткультовских идей. И в конце концов, потому что это была, так сказать, вот он не случайно одно из отделений называлось кузницей. Вот. И что я хочу сказать, да. И вот Луначарский становится таким мостиком между, как бы сказать, прежним, более-менее прежним культурным миром и новым большевистским. Вот. Единственное, простите, меня опять спрашивают про код. Вы не можете что-нибудь с этим сделать? Уже или подключились, я не знаю. Ладно, все, простите. Так, извините, я, по-моему... Так, есть демонстрация, а то я, по-моему, из нее вышла. Алло. Все видно. Есть демонстрация Да, экрана? конечно, да. Это я просто вышла, и поэтому я не вижу ее. Сейчас, Вам все извините. видно. Вам все видно, а мне не видно ничего. Почему-то я из нее случайно вылетела. Все. Вот. Итак, значит, вот это наркомпрос начинает свою деятельность в 2020 году. И здесь очень важно, что Луначарский, кстати, опять же, вот чтобы было понятно, как была устроена отчасти большевистская власть. Она тоже очень часто строилась на родственных связях. Луначарский, который был в свое время большим другом Богданова, это была вот эта вот целая компания вот так называемых богостроителей, еще до революции, он был женат первым браком на сестре Богданова.
И это были люди очень близко друг с другом связаны. Потом он ее оставил и женился на Розанель, такой, он вообще любил, как над ним очень много смеялись, он любил балерин, он любил прекрасных женщин. В конце концов он женился на актрисе, оставив жену Богданова. Но интересно, что Луначарский в Киеве учился вместе на одном курсе с Бердяевым. Вместе они, в общем, в тот момент увлекались марксизмом, и мы видим, как далеко каждого из них завела уже судьба. Итак, в 2020 году происходит очень тоже важный момент. Это когда Наркомпрос создает Агитпроп, так называемую организацию, отдел агитации и пропаганды ЦК, который начал уже заниматься непосредственно, из него вырастет уже цензурный комитет, уже глав, который будет заведовать уже цензурой. И это все, опять же, будет очень постепенно, потому что давайте не забывать еще то, что, как бы сказать, тот процесс литературный, я говорю, он продолжался. И самым, например, острым, как бы, противоречием были те люди, которые, ну, напрямую в тот момент выступали против большевиков. Все остальные в Доме искусств в Петрограде продолжали жить. Им помогал Горький устраивать как бы и вечера, и Гумилев, Блок работали над созданием всемирной литературы. В общем, можно сказать, что еще, как бы сказать, вот этот водораздел, он не дошел до каких-то драматических моментов. Но, например, в 2020 году Евгений Замятин пишет роман «Мы», страшный роман, причем он как бы вот об этом технологическом мире, в котором все упорядочено, да, вот где люди существуют под номерами, и он высмеивает, он сам, будучи бывшим большевиком когда-то, до революции, да, он разоблачает вот этот страшный мир, которым правит некий высший правитель, да, и которому они все поклоняются, и ради которого все это, как бы вот эта пирамида существует. Разумеется, этот роман был запрещен, он никогда не печатался, а сам Замятин был очень вскоре арестован, и он не попал на тот самый философский пароход, на котором, то есть он в этот момент сидел в ЧК, и он не попал туда, хотя он был вписан туда как человек, который должен был покинуть Россию. Поэтому его судьба в этом смысле горестна, он успеет уехать, то есть он сможет уехать только в 1934 году по большому просьбе Горького. Итак, в 1921 году происходит очень сильный, как бы, мы сейчас перейдем к товарищу Троцкому, потому что в 2021 году уже происходит, как вы помните, наверное, в начале 2021 года происходит кронштадтский мятеж, который как бы ломает всю логику вот этого военного коммунизма, который присутствует в этот момент в советской России. И заканчивается, уже идет к концу гражданская война, на которой главный герой, конечно же, это Троцкий, который фактически ему, я бы сказала, советская власть была обязана победой в гражданской войне, его, в общем, абсолютно жестоким и тяжелым способом ведения войны, когда каждый десятый заложник, каждый десятый мог расстреливаться, и взятие заложников, это все, как бы сказать, он очень много чего страшного придумал, но кроме того, он придумал систему спецов, да, в армии и вообще в производстве и так далее. Он был человеком в этом смысле жестким, последовательным, и надо сказать, что в 21 году происходит, но в 21 году, когда происходит вот этот мятеж, его одно из требований этого мятежа, этих рабочих, матросов и так далее, было, как ни странно, это удивительно, помимо всего прочего, они говорили о свободных выборах, о свободе всем социалистическим партиям, об устранении большевистской диктатуры. Разумеется, мы не должны забывать, что все-таки большинство было во время выборов, да, принадлежало эсерам.
Вот, и они требовали свободы печати, собрания, отмена всех мер военного коммунистического характера и введения рынка. И вот что интересно, что Ленин, хорошо поняв, что, как бы сказать, они могут потерять все на этом, он берет только один пункт, да, он пользуется только одним пунктом этого, то есть мятеж как бы разгромлен, огромное количество людей расстреляно и погибло в результате этого мятежа, но понимание большевиками, что они стоят на краю гибели, оно присутствует, и они создают тот самую новую экономическую, да, с этого где-то момента, где-то с конца 21 года начинается новая экономическая политика, которая, собственно, и приведет очень многих замечательных писателей, очень многих замечательных поэтов к ощущению тому, что мы попадаем в некий такой социализм лайт, мы попадаем в некий мир, в котором, в общем-то, если он будет такой, можно существовать. Этот мир значит, он возникает тоже очень медленно, потому что вот из этого голода, из этих пайков, из недавнего вот этого ощущения голода Поволжья, вдруг постепенно появляются в магазинах все, что только возможно. Вообще начинается какая-то, ну, к концу уже, в начале 22 года такая сытая жизнь, хотя у людей еще нет ни денег, ни возможности где-то их заработать и так далее. Все это очень сложно. И вот с войны возвращаются наркомы. Наркомы с войны возвращается Троцкий, возвращается Федор Раскольников, который руководит Балтийским флотом, возвращается Фрунзе, который возглавлял Южный фронт. Многие замечательные тогда уже крупные фигуры. И Троцкий первым делом начинает заниматься именно литературой. Он пишет огромную книгу, это тут очень много его и прежних статей. И что он говорит в первую очередь? В первую очередь он объясняет, как бы сказать, разумеется, есть наша литература, есть не наша литература. Он очень неплохо разбирается в Серапионовых братьях, в футуристах. Вообще очень грамотно все написано, но, соответственно, с позиции только того, что, опять же, есть вот этого самого, с одной стороны, классовый подход, с другой стороны, опять же, возвращаясь к теме спецов, которых он хорошо использовал, бывших белых и вообще бывших крупных офицеров, он как бы следует абсолютно другой идее, которая в каком-то смысле была и у Ленина, да, это такая антибогдановская идея, никакого пролетарского искусства быть не может, никакого самостоятельного искусства существовать не может, существует только, ну, как бы уже существует некое искусство, до этого очень мощное, да, и существует большая литература, но вопрос в другом. Она нам сейчас не подходит, и которые есть, приличные писатели, да, надо просто взять и осоветить. Вот такое слово возникает, новое слово, и поэтому уже он в 23-м году принимает у себя и Маяковского, и Пастернака, и Есенина. Он вообще очень любит Есенина, как ни странно. И пытается, так сказать, их перевести на правильные рельсы. Он же, это как бы не его было слово попутчик было придумано до него, еще в конце XIX века, но он называет всех тех, кто как бы сказать, принимает сторону советской власти, он называет их попутчиками. И вот тут надо сразу понимать, что вот, понимаете, вот тот разлом, он, собственно, тогда и происходит, потому что в этот момент каждому из людей, так сказать, из творческих, из пишущих, из думающих в том числе, нужно решать вот этот принципиальный вопрос. Быть с большевиками или уехать. Да? Понятно, опять же, уехать могли не все. Кому-то
просто дается такая, как бы, не просто возможность, а требование. Это в конце 22 года, когда будет тот самый замечательный философский пароход, на котором будут как бы очевидные враги советской власти посажены на этот пароход. Но еще хочу рассказать, что очень многие из тех, кто будут служить и работать в каком-то смысле на советскую власть, они уже были в эмиграции, они съездили туда во время военного коммунизма, они уже как бы пережили вот этот внутренний выбор. Это и Андрей Белый, это и в каком смысле Борис Пастернак, который сделал выбор именно связанный вот для него это была как бы русская литература. Это Ахматова, которая это приняла как неизбежность, да, что надо остаться. Вот, еще раз говорю, здесь был очень опасный момент, состоял именно в том, что в момент НЭПа начинают расцветать очень много издательств. Так же, как возникают артели, возникают кооперативные самые разнообразные формы жизни, да, там от сапожников до, как бы сказать, производства там разные булочные и так далее. Ну, в общем, начинается такой, знаете, вот это то, что вы видели в Горбачевское время, да, такой еще такой полусоветский капитализм. Но фокус состоял в том, что он как бы каким-то образом распространялся и на литературу и жизнь, несмотря на то, что цензура потихоньку продолжала свою работу, но она была еще в 22-23 году не настолько агрессивна. И вот тут, я должна сказать, появился человек на небосклоне, который тоже очень много сделал. Его звали Александр Константинович Воронский, который очень много сделал для вот такой вот шатающейся интеллигенции, которая писательской, которая еще не знала, как бы с кем ей остаться, с кем ей быть. Александр Константинович был фактически, ну, грубо говоря, он был троцкистом, да, потому что он был связан с Троцким гораздо больше, чем ну, с Лениным и, соответственно, с Троцким, чем с поднимающимся на горизонте как бы фигуры Сталина. Он был человеком, его замечательно называл в свое время Шаламов, он говорил о том, что это такой романтический догматик, да, это такой романтический коммунист. И он фактически опекал, во-первых, ему была дана возможность, вы же понимаете, что когда государство начинает распределять деньги на культуру, да, то все начинают зависеть от того человека, который, собственно, эти деньги раздает и который создает журналы, издательства и так далее. Да? И поэтому этот человек становится другом всех, от Бабеля до Пельника, Есенина. Есенин посвятил ему Анну Снегину и так далее. Он становится другом всех. Он, мало того, что он создает журнал «Красная ночь», который потом станет как бы, ну, так сказать, он исчезнет, его как бы место больше займет «Новый мир». «Новый мир» тоже будет существовать, но позже чуть-чуть. «Прожектор», «Круг», издательство и так далее, и так далее. Он будет опекать вот этих вот колеблющихся писателей, да, Всеволода Иванова. Все будут приходить, все будут дружить с Воронским и так далее. Единственное, я тут немножко упустила, тут было вот такое стихотворение Маршака, сейчас я просто должна сказать, это совсем другой Маршак, которого вы не знаете, который, вот когда появляется Троцкий, начинает, так сказать, заниматься литературой, он пишет такую замечательную эпиграмму на это. Он пишет, что, забыв про сухую политику, про школьно-бюджетный вопрос, берется за драму и критику порхающий наркомпрос. Расправившись с бело-зелеными, прогнав и забрав их в плен, критическими фельетонами занялся нарком воен. Полит из Кремля московского на 1000 верст кругом недавно Корнея Чуковского убил одним ядром. Болота и степи бесплодные, возделав как некий
идем, рецензиями «Время свободное» теперь отдает наркомзем. Это я еще к тому, что помимо Троцкого, например, драматургией, и, кстати, тем же «Красной новью» будет потом руководить Федор Раскольников, фигура тоже замечательная, который до этого возглавлял Балтийский флот, а потом стал, после Балтийской, был мужем замечательной Ларисы Рейснер, потом он будет уже послом, то есть он до этого был в Афганистане потом, а потом его судьба кончится абсолютно ужасно, да, когда он будет уже за границей писать открытое письмо Сталину о гибели всех старых большевиков и странным образом покончит или собой, или ему помогут это сделать в психиатрической больнице в Париже. Я к тому говорю, что вот здесь каждый из вот этих вот крупных деятелей, он в эти годы опекает какую-нибудь часть искусства. Например, Тухачевский очень опекал Мирхольда. Он очень любил его спектакли. Тухачевский, как мы знаем, играл на скрипке и посещал все премьеры театра Мейерхольда. И вы понимаете, да, и вот тут вот как бы, когда многие не понимали, почему погибает тот или иной деятель искусства, как правило, связь очень, как бы сказать, простая. Это всегда хождение писателей или людей искусства во власть. Да? Если они к ней каким-то образом прикасались, то следовала гибель неизбежная, почти всегда, за редким исключением. Так вот, Воронский был человеком еще очень близко связанный, еще со своей юности, с командармом замечательным, с Михаилом Фрунзе. И будем говорить, что ровно это погубило, наверное, и самого Воронского, но Фрунзе был погублен, понятное дело, совсем по другому поводу. Но был погублен в связи с этой вот дружбой и связью с Фрунзе, и с Воронским, и через все это с Троцким писатель Борис Пельняк. Но прежде чем это сказать, я просто хочу, то есть прежде чем сказать коротко об истории с Пельняком, я просто хочу сказать, что вот здесь, на этой фотографии, вы видите, это замечательная фотография, это фактически последнее собрание, это десятилетие, с одной стороны, советской власти, это какая-то дата Красной Нови. Но это последние люди, которые собрались вокруг Воронского, потому что вот буквально через год он будет сослан. И с правой стороны сидит Радек, который держит на руках его дочь, которая тоже проведет всю жизнь на каторгах и ссылках. Но она, по крайней мере, выживет, а часть этих людей, которые стоят на этой фотографии, погибнет. Но Воронский вот в 20-е годы человек яркий, очень успешный. И в 25-м году происходит вот этот уже после смерти Ленина, как мы знаем, начинается активная борьба за власть, которая, как ни странно, она отзывается как ни странно, это именно свойственно для нашей страны, она очень мощно отзывается на литературе. После смерти Фрунзе, которая до сих пор, как бы сказать, толкуется разным способом, значит, официально он был умер в результате передозировки эфира, когда ему делали абсолютно ненужную операцию по поводу язвы, никакой язвы там особо не было, там была какая-то, но ему дали большее количество эфира, в результате чего он и умер. И после этого Борис Пельняк пишет знаменитую свою повесть, то есть повесть, которая для нашего поколения не была известна, потом уже она стала только в годы перестройки напечатана. Она называлась «Повесть непогашенной луны», в которой говорилось, то есть самое забавное было, что вышло постановление Политбюро в 26 году, где просто прямым текстом говорилось, что вот писатель Пельняк намекает на то, что некий
крупный деятель советской страны, отдал приказ, значит, фактически убить командарма, да, и как бы там прямым текстом фактически говорилось, что да, вот что доля ответственности за это лежит на товарище Воронском, потому что повесть была посвящена Воронскому, потому что, так сказать, весь сюжет был рассказан Воронским Пельнику. Вот. И Воронскому в этот момент просто объявляют выговор. Да? Я просто, тут у меня своя личная история, потому что когда я в юности держала в руках журнал «Новый мир», это было в «Новом мире» напечатано, вот только что возникшем, и то в нем был вырезан, все было вырезано, вот эта вот повесть «Непогашенной луны» 26 года, но там осталось вот это вот в содержании осталась эта записка, то есть запись того, что эта повесть изымается потому-то, потому-то и потому-то. И уже там было все объяснено, что поразительно, это было еще такое наивное время, я бы сказала, вот когда концы еще не так прятали воду. И тогда уже я поняла, что тут что-то не то, потому что ни о каком уничтожении, убийстве Фрунзе я тогда не могла себе представить. И после Воронский все равно был и изгнан. И понятное дело, что в 27 году, кстати, он пишет Горькому еще, он пишет, как кажется, я еще держусь, потому что Сталин, хоть и далеко стоит от дел литературных, но понимает и принимает специфичность искусства, что надо учитывать специфичность искусства. А то бы меня давно сожрали всякие Авербахи, Никифоровы, Лебединские, Нарбуты. В 27 году уже Воронского освобождают, и начинается период ссылки в Липецк. В 1936 году он будет арестован, потом он будет арестован еще раз, повторно в 1937 году и расстрелян 13 августа 1937 года. Дело в том, что в 1927 году происходит еще одно очень серьезное событие. Это десятилетие, когда было десятилетие октября, то вот остаток людей, которые поддерживали Троцкого, устроили демонстрацию. И на этой демонстрации в Московской они провозглашали тоже разные свободы. И как бы это была такая последняя антисталинская демонстрация, что очень трудно себе представить, но она была. А после этого уже в 1928 году, как мы знаем, Троцкий будет выслан из Советского Союза. И, понимаете, здесь все проблемы сойдутся на том, что вот каждый из героев, который будет меняться, да, вот на этой шахматной доске, он будет влиять и на литературный процесс, о чем я попытаюсь еще поговорить на следующей лекции, когда мы поговорим о другой стороне, о Булгакове, о Серапионах, о разных героях, которые, как бы сказать, находились в другом лагере, потому что Сталин, когда он уже входит в силу, да, а вот все, что происходит, смерть Фрунзе, уход со сцены вот всех этих людей, бывших старых большевиков, вот эта Ленинская гвардия, которая постепенно уходит, как бы изгнание Троцкого, это уже начало эры. Но надо не забывать, что в этот момент все равно идут вот эти вот очень серьезные процессы в литературе. И в частности, вот возникает, например, организация уже в 23 году, возникает организация ВАП, да, она же МАП, ВАП, она меняет все время разные названия, которые возглавляются Лилевичем, Вардиным и Родиным, никому, в общем, малоизвестными людьми, которые, собственно, используя весь арсенал пролеткульта, говоря о том, что искусство принадлежит только пролетариату, а пролеткульт, как я вам говорю, постепенно уходит и умирает, а они берут как бы на вооружение все те же самые слова. Но
в чем как бы смысл вообще их появления и поддержки их Сталином? Потому что и ВАП, и будущая организация РАП – это будут люди, которые будут потихоньку поддерживаться Сталиным, ну, не впрямую сразу, так сказать, абсолютно незаметно, но они как бы себя назовут в какой-то момент, во-первых, людьми, которые стоят для того, чтобы бороться с попутчиками. Это будет такой антитроцкистский мир. А во-вторых, они будут заниматься тем, что они назовут себя вот опричниками Сталина в какой-то момент. Да? Вот это начало опричнины, литературной опричнины, что абсолютно поразительно. И вы можете даже посмотреть, что сами они, вот, например, пишут в своей газете, это у меня все вот остатки из моих выставок, когда я работала в музее литературном, вот после первой перестрелки, пишут они, значит, вот как бы вся их деятельность – это война. Да, это война, только литературная война, которую они объявляют вот в период НЭПа, потому что НЭП – это как бы разжиревшие не просто буржуазия, но у этой разжиревшей буржуазии как бы на нее работает вот эта вся попутническая компания, которая обслуживает ее литературно, поэтически и так далее и тому подобное. Все, казалось бы, очень просто. И, казалось бы, эти люди выполняли правильную и важную работу. Но тут наступает, да, просто я приведу маленькую цитатку из них. Да, роман Пельника «Голый год» полон реакционности, скрытой формы контрреволюции, просто чтобы язык был понятен, да, он известный этот язык, но всегда интересно его опять послушать. В виде национализма, восходящего к бородам и твердой вере до петровских времен, мистики, превращающей революцию в какое-то бесовское действие и бунт разнустанных стихий. Ну, Алексей Толстой – аристократический стилизатор старины, у которого графский титул не только в паспорте, но и в писательской чернильнице, даже изысканно это все говорится. Но больше я люблю вот это. Разве ахматовская перчатка с левой руки не вытесняется совсем свежим, пахнущим сегодняшним днем партбилетом Безыменского? Вот. Но понятное дело, что, ну, здесь, конечно, главные герои известно кто, и, конечно же, эти люди, вот они создают вот этот замечательный журнал «На посту». Интересно посмотреть, здесь очень важно, что по стилистике вы видите, что еще остались в типографии вот от Серебряного века и художники, и, как бы сказать, и вот обложки, да, то есть журнал, понятное дело, еще сюда не вошли замечательные лефовцы и замечательные художники, они как бы с напустовцами ничего общего не имели, поэтому они были вынуждены печатать вот в такой стилистике свои журналы, это очень забавно. И на смену им приходит РАП. Приходит очень интересным путем, потому что сначала вот к этим трем абсолютно малоизвестным людям, о которых просто у меня нет времени рассказывать, каждый из них, это, конечно, это отдельная драма и судьба. Кто-то, опять же, будет расстрелян, кто-то будет из них просто спрячется в другие времена. Но дальше происходит как бы захват этой организации, потому что она уже есть, она уже существует, у нее уже есть свои как бы сказать, ну, какие-то и журналы, и основы. И вот сначала туда вступают, приходит туда Фадеев, Леопольд Авербах, Юрий Лебединский, приходит Киршон, приходит Афиногенов, и постепенно будет целая история по изгнанию того же Лилевича Родова в 25 году, по изгнанию их из РАПа и преобразование сначала из ВАПа, а потом из РАПа. Да, это все понятно, как расшифровывать, я думаю, Ассоциация пролетарских писателей. Здесь, опять же, я хочу просто, чтобы вы услышали как бы голоса того времени. Например, вот тот же Лилевич, которого потом действительно страшно расстреляют его парализованного отца, объявят его троцкистом.
он абсолютно был искренним коммунистом, даже, я бы сказала, не совсем, немножко даже не совсем нормальным, да, потому что он действительно спал на железной койке, он ни в чем никогда ничего лишнего для себя не хотел, он действительно верил вот в этот самый коммунизм, который очень скоро наступит. Вот, и он писал вот просто две строфы. Он, например, писал коммунеру о чекисте Семенове. Вообще они очень много писали о чекистах, потому что это были главные герои. Он писал следующее. «Всю ночь огни горели Губчака. Коллегия за полночь заседала. Семенова усталая рука 15 приговоров подписала. И в предрассветной мутной темноте кого-то из подвалов выводили. С 15 к 15 версте прогромыхали 3 автомобиля». Дальше это очень длинная поэма, «Коммунера» называется, в которой в конце концов он значит, борется вот с этими самыми вредителями, с этими ужасными, значит, врагами советской власти, а потом его ловят бандиты и убивают. В общем, это такая трагическая история, но написанная она в каком-то таком, я бы сказала, в таком стиле, ну, в общем, в каком-то, я бы сказала, как в истории про урок и как в каких-то таких песенных жанрах совсем другого рода. Да? Они очень похожи на песню про Мурку, когда целиком все читаешь. Так вот, в 25 году бедного Лилевича оставили уже без ВАПы, и были изгнаны и другие, и образуется Российская ассоциация пролетарских писателей, о которых тут очень важно сказать, что, опять же, здесь есть своя вот эта вот родственная составляющая. Именно у главного функционера Леопольда Авербаха, который, можете себе представить, ему в этот момент около 23 лет. Он еще абсолютно, вот, фактически не окончивший гимназию, в общем, бывший такой молодой человек из Нижнего Новгорода. И вообще я должна сказать, что ни одного рабочего, ни одного человека, который хоть как-то был связан с пролетариатом, который они защищали, там никогда не было. Это были люди очень со своеобразными биографиями, но, конечно, самое интересное из них Авербах, потому что он был фактически племянником Якова Свердлова. Его сестра была замужем за Егодой, за Генрихом Егодой, и он был в какой-то момент, собственно, вот эта связь трагическая, ужасная Горького с Егодой, она осуществлялась тоже через Леопольда Авербаха. И вот эти все, вообще вот этот узел из отношений писателей, поэтов и чекистов, вот он отчасти проходил через Авербаха. Про Лев и Маяковского тут отдельная история, у них свои были сюжеты, связанные с чекистами, с Аграновым, там, с Горожаниным и так далее. Это было, ну, это был своего рода шик и своего рода, ну, как бы отдельность существования вот такого писательства, когда у тебя был среди чекистов какой-то друг, какой-то человек, который за тебя как бы мог заступиться. Но, еще раз говорю, именно эта связь и привела большинство из этих героев к расстрелу потом и гибели. Вот. Что касается Рапа, то он и создал вот этот фантастический язык, который, мне кажется, он потом вернется в другое время, уже в 60-е годы, в смысле в конце 60-х годов, какие-то брежневские времена. Сейчас я просто вот тут вот замечательно, значит, что они боролись с Воронщиной, Пельниковщиной, Ахматовщиной, Есенинщиной, Булгаковщиной. То есть вот это вообще целый ряд придуманных вот таких терминов мы обязаны именно вот этой группе. При том, что я хочу сказать только одну вещь про Фадеева-Лебединского. Вот они сейчас будут здесь.
Это вот один из съездов РАПа, кстати, там будет выглядывать в глубине и Агния Барто, которая там состояла. Вообще по молодости кого там только не было. Там будет Ольга Бергольц, кого-то, я говорю, из известных и потом ушедших, конечно, и порвавших, и убежавших людей не состояла в РАПе. Но про Фадеева с Лебединским надо сказать только одну тут важную вещь, что в какой-то момент в РАПе появилась тенденция, которая, собственно, исходила тоже сверху, от власти. Опять же, я говорю, Сталин умел очень хорошо использовать то, что как бы оставил ему, он использовал как бы взгляды, и не взгляды, а идеи Троцкого очень часто, и это прям просто видно. Так вот, вот он, как бы сказать, РАП стал возрождать вот эту как бы так называемую пролетарскую психологическую прозу. То есть они себя объявили наследниками Чехова, Толстого, ну, как бы в новом качестве. То есть они тоже шли вот, тут они могли привлекать каким-то образом, не то что попутчиков, но перевоспитывать их. Например, Фадеев будет объявлять себя главным воспитателем Маяковского, да, потому что Маяковский, как мы знаем, где-то в конце, в начале 30-го года вступит в РАП, да, когда уже будет, ну, он будет загнан как зверь в клетку, он окажется вот в этой фантастической организации, которая придумала, кроме всего прочего, кроме того, чтобы воспитывать заблудившихся писателей, ну, как бы сами писать, как Толстой, потому что считалось, что роман «Разгром» или роман Лебединского как раз наследует традиции Толстого. В этом смысле это они не отметали. Но самое интересное, что и они, как бы сказать, предлагали учить писателей непосредственно на заводах и фабриках. И отсюда выходит целая линия ударников, принятых в литературу. Это было целое направление, кстати, вот поэт Ярослав Смеляков. Было несколько, наверное, ну, человек 5 все-таки оттуда вышло, их все-таки научили. Ну и вообще вот все заводские газеты, журналы, они, как ни странно, ну, как бы от них была своя польза, потому что туда приходили какие-то приличные люди и могли там работать, потому что надо же было все-таки где-то и работать. И вот здесь, вот это вот на этой фотографии вы видите Кершона, которого Владимира тогда, он фактически подмял под себя все огромное количество театров, его очень много ставили. Леопольда Авербаха, вы видите, которому здесь, наверное, всего там лет 25-26, он тоже будет в 1937 году расстрелян. И самый, как бы, я бы сказала, попавший туда абсолютно несчастный, на мой взгляд, человек Александр Афиногенов, человек талантливый, добрый и, ну, как бы вот по нелепости, на мой взгляд, да, попавший, и о чем рассказывают его замечательные дневники. Но это как потом я попробую рассказать. Так вот, вот посмотрите этот язык, да, вот это огромное количество текстов, которые очень трудно прочесть. Очень интересная здесь, конечно, история про то, как Авербах читает коммунистические повести, абсолютно искренне коммунистические повести Платонова. И вот тоже он понимает, что здесь какая-то, что-то здесь не так, да, и вот как он истязает Платонова за целый ряд его, за усомнившегося Макара, за целый ряд его произведений, потому что он абсолютно не чувствует, он абсолютно не понимает вот этого свободного языка. То есть вроде бы Платонов все пишет правильно, да, он на стороне трудового рабочего класса, но он пишет как-то не так, потому что они говорят вот на этом засушенном бюрократическом мертвом языке, который они сами же и придумали, да, там усвоить пролетарское, научить, выучить срывание всех и всяческих масок. Мы все это знаем наизусть, и кроме того, благодаря Михаилу Афанасьевичу Булгакову и роману «Мастера и Маргарита» вы можете все это еще раз
увидеть, потому что, собственно, это и есть основные главные герои его дома Грибоедова. Да? Вот все, что вы там наблюдаете, это вот эти самые раповцы, о которых, надо сказать, не так много-то и написано. Потому что, вы понимаете, мы будем говорить потом про их уничтожение, очень последовательное, и зачем Сталину это было нужно, что это была за безумная игра взять и вдруг уничтожить целиком всю свою опричнину. Да? Но это будет в 1932 году. Вот. Но пока эти люди властвуют абсолютно литературным процессом, они подминают под себя все остальные группы, они устраивают кампании против Замятина, Пельника, Булгакова, Платонова, Мандельштама, кого угодно. Да? Они объявляют себя, как я и говорила, сторожевыми псами, которые охраняют, стоят на посту у партии, да, и они создают вот эту идеологическую чистоту литературы. Вот один из примеров – это когда, например, еще совсем юный Юрий Герман, писатель, пишет свою первую повесть, и которая очень нравилась Горькому, но с Горьким еще было все тоже не так просто, потому что раповцы бросались и на Горького, который жил в этот момент, как известно, в Италии. И вот просто после статьи в газете, а в 30-м году, как вы знаете, наверное, уже меняется курс, кончается НЭП, и Юрий Герман лишается тут же всех карточек после того, как, потому что это уже время карточек, 30-й, 31-й год, вот только что был НЭП, только что все было хорошо, и тут начинается индустриализация и строительство социализма в отдельно взятой стране и превращение страны в воюющую крепость, как известно. Вот. И, соответственно, они обладали такой фантастической силой в этот момент, что они могли, ну, просто, как бы сказать, менять, ломать любому жизнь, но еще не так, как это будет, разумеется, в 1937 году, но в 1930-м они обладали уже большой силой. И тут я уже заканчивая, хотела вам показать вот что. Значит, да, вот это вот, просто я хочу сказать, что в это время, при всем при том, литература была еще в каком-то таком все равно свободном полете. В каком смысле? Они могли на них нападать, но были еще некоторые журналы и газеты, которые не подчинялись целиком рапу, и было очень много карикатур. Вообще это было такое время, но все закончится, я говорю, к 30-му году все уже уйдет это. Вот это вот литературный полустанок «Красная новь», то есть это вот журнал «Красная новь», и тут вот, значит, это просто такая милая картинка, ничего особенного в ней нету, но вот здесь бежит Пришвин, несет в журнал свою повесть, да, Халатов, который будет потом расстрелян, значит, стоит, Всеволод Иванов, там Лев Никулин. В общем, вот вся эта такая верхушка, потому что в этот момент это люди вполне известные. Вот они, значит, вот они несут красную новь, в которой, кстати, уже нет никакого Воронского, а уже сидит вот тот самый Федор Раскольников, который заменил, перестал руководить Балтфлотом, а занимался то театром, то журналами и разными другими вещами. И вот тут я хотела показать мою самую любимую карикатуру того времени. Это как раз к вопросу о литературных войнах. Это начало кукрыникцев, и это история, конечно, абсолютно безумная, то есть ничего на самом деле тут такого быть не могло, но она именно про литературные войны, и тут каждый писатель или поэт режет, режет идущего перед ним, да, и тут все узнаются, и Сильвинский, и Вера Имбер, и Багрицкий и так далее. Вот это как бы так воспринималась в этот момент литературная борьба, которая шла, еще раз говорю. И вот моя любимая карикатура – это вот журналы, на которые бросается Авербах. Да? Ну, не только, но и на журналы, на литературные группы и так далее. Да? Вот он бросается на Полонского, который такой руководит печатью революции, до этого «Новым миром», руководил на Маяковского, на вот эту газетку, которая тоже погибнет, читатель и писатель, очень скоро.
А это вот, понятное дело, Воронский, еще, над которым еще все смеются, распятый на своей красной нове. Вот это еще время живое, но оно закончится к 29 году, к году Великого Перелома, и начнется совсем другая литературная история. Вот я на этом, наверное, сегодня закончу. Если будут вопросы, я готова на них ответить. Да? Вот, спасибо, потому что дальше у нас уже будет другой немножко сюжет. Спасибо. Так, я остановлю. Ага. Если есть вопросы какие-то, да, так как мы не совсем семинар, а я говорила, что мы скорее вот будем или разговоры, или какие-то соображения, то я готова на все это ответить и про это поговорить, если кому-то хочется. Угу. Или нет ничего? Так, все молчат. Так, хорошо. Наталья, спасибо огромное. Да. Очень, очень интересно. И особенно мне очень понравилось, было интересно, что вы начали с Богданова. Такая необыкновенная и не очень всем знакомая фигура. Удивительные люди тогда были. Да, но просто Богдановым сейчас много занимаются, и, как бы сказать, его философией, там, конечно, начинается история с космизмом. Я просто, вот, действительно, в этом я разбираюсь меньше, но он меня в свое время, конечно, поразил, потому что туда действительно часто шли люди такие, как бы, из эпохи Возрождения. Они обладали самыми разными умениями, возможностями и так далее. Вот. Да и сам Луначарский – это тоже не последний человек, который и по его сценарию снимался фильм «Медвежья свадьба», тогда очень скандальный такой был в 25 году. И каждый из них обладал неким набором в тот момент качеств, которые они вот предпочли уничтожить вместо того, чтобы как бы развиваться как какие-то особенные люди, они все отдали в эту топку революции, на мой взгляд. Очень драматично, но это уже вопрос каждому из них. Я недавно прочитала о Фрунзе Да. такую вещь, что, в общем, его обвиняют в том, как обошлись создавшимися белыми офицерами в Крыму. Да, это абсолютно правильно, и это, как бы сказать, я его в данном случае не пытаюсь даже оправдать, потому что, конечно, на нем вообще вот эта вся крымская история с гибелью огромного количества офицеров и вообще вот с этим обманом, когда кто-то вернулся и потом был расстрелян. Нет, это абсолютно в этом смысле люди, заплатившие за свой выбор, я считаю, и Тухачевский заплатил за Тамбов и так далее. Но это как бы уже другая история немножко, но я хочу сказать, что тут все время сталкиваешься с тем, даже несчастный Воронский, который все время пытался, ну, как бы обработать весь этот мир, сделать приемлемым для вот этой революционной идеи, да, и каждый из них потом за это заплатил. Я не видела более в этом смысле фантастической истории, чем история нашей вот этой советской литературы и советской культуры, где и вообще советской жизни. Где... Наталья, вы не поверите, я в 10 классе была, когда совершенно спокойно пришла в букинистический магазин. Только-только начала этим заниматься. И знаете, что я заказала? Воронского манифеста от символизма до октября. Да. И они мне прислали открытку, совершенно серьезную советскую открытку. Книга в продаже не бывает. Понятно, правда, не бывает. Да, но, может быть, кто-то еще, то просто у нас получается какой-то... Или, как бы сказать, это не очень, может быть, всем знакомая тема, и поэтому, может быть, не так... Если можно... Да, можно, да. Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо большое за лекцию. Я хотела уточнить, известно ли вам, и как вы могли прокомментировать, участие Тапербаха и других деятелей Ассоциации пролетарских писателей в создании сначала Международного бюро пролетарской литературы, которое потом станет международной организацией. Где оно станет? Международная организация. А где оно станет? Я просто знаю только про
нет, у них была журнал «Иностранная литература», но они создали еще какую-то международную организацию. Я просто не... А что вы Ну, сами про это знаете? Да, я да, не знаю. я просто занимаюсь журналом интернациональной литературы, Да, вот интернациональная, который, да. который изначально рос из вестника иностранной литературы. И это все появилось, в общем-то, в 28 году после Большой Харьковской конференции, на которую пригласили иностранных писателей. И был создан как раз МОРП, да, Международная организация революционных писателей, но до этого еще были попытки как раз при Пролеткульте создать международный Пролеткульт в 2020 году. Это все время было приурочено, насколько я понимаю, к собраниям и к пленумам Коминтерна, потому что иначе Луначарский не мог это организовать. Вот. Но тем не менее. И потом попытка в 2024-2026 году, как раз, когда появляется международное, сначала это бюро связи с иностранными писателями, потом Международное бюро пролетарской литературы. И вот насколько я читала, уже, в общем-то, с 26 года, когда Ассоциация пролетарских писателей в России, да, занимает довольно видное место, они начинают исследовать и эти проекты, и привлекают, в том числе Луначарского, чтобы он помог участвовать в международной Ну истории. да, но Вот это было в рамках, конечно, ну как продолжение действительно деятельности Коминтерна. Это его, видимо, литературное, потому что был в начале 30-х годов, я могу путать, но приезжает Джон Дон, вообще начинается невероятная такая вот связь, да, если с такими, ну, левыми писателями, кончится это потом на Андре Жиде в 1936 году, но это уже будет не связано, конечно, с интернациональной литературой, это вот эти контакты, когда очень нужна была поддержка левой, так сказать, интеллигенции, и Сталину еще она была нужна, потом он от нее откажется, разумеется, в общем, все это будет ему уже не так интересно. Ну да, вот. И там, кстати, тоже был человек из РАПа, Динамов, который будет очень грамотный человек, который тоже погибнет в 1937 году, соответственно. Вот, но я, да. Да, и Третьяков, конечно, со своими, да, и Третьяков замечательный, да. И очень-очень много там интересных людей, ярких, да, они, ну, потому что там понятно, что все, кто был связан хоть как-то за границей, они потом пойдут как шпионы по этой самой линии. Бруно Исенский, который, я не знаю, был ли он в этой международной организации, тоже интересная Да, фигура, польский футурист такой, который прибежал, написал роман, и потом тоже был расстрелян. его Вот. как раз Международная организация революционных писателей пригласила в 29 году в Советский Союз. Ну, я не очень в этом разбираюсь. Хорошо, что вы это делаете, потому что очень, очень мало про эти вещи известно. Очень. Да, извините, я поняла, что я ошиблась, и Харьковская конференция была в 30-м. Я можно тогда спрошу по тому, что вы рассказывали, просто чтобы уточнить? Воронский, правильно я понимаю, что он был вот в 23-м году еще, он был членом Политбюро, да? Да. Прям, или прямо Центрального комитета? Ну, я могу тут точно, но то, что он был просто правой рукой, ну, в каком-то смысле Ленина, это безусловно. Это просто, они были связаны с газетой «Искра» и вообще со всей этой дореволюционной жизнью. Да, Воронский был абсолютно человеком, как бы оттуда, из власти. Вот. А потом как бы он очень, очень быстро пошел вниз. Ну, как только победила другая часть, как бы сказать, политбюро, ну, вот этого сталинского, когда он воспользовался, он сначала как бы взял в себе в поддержку Бухарина и Зиновьева с Каменевым, да, уничтожив Троцкого, но потом уже, понятное дело, уже он сделал то, что он сделал. Вот. И тогда уже все люди, которые были связаны с Лениным и с Троцким, соответственно, сначала поехали по ссылкам, а потом уже были второй раз арестованы и расстреляны. Тут как бы логика прям очень простая, очень простая.
Вот, и весь этот пролеткульт, он тоже погибнет абсолютно. Причем удивительно, что вот эти все деятели замечательные, там именно пролеткульта такие, первые пролетарские писатели, там Герасимов, их было там просто десяток, они тоже будут фактически все уничтожены. Это просто одна из для меня удивительных историй. Вот, то есть останутся люди, которые не имели никакого отношения к диктатуре пролетариата и к этим идеям, а будут уничтожены именно плоть от плоти. Вот. Но это уже как бы другой вопрос. Спасибо. Есть еще какие-то вопросы или уже все, да? Мы можем тогда заканчивать? Или есть что-то? Разговор. Как-то да. Хорошо. Тогда мы... Можно я тогда последний задам? Да. Мы там будем, Раз главная тема касается власти, да, и, ну, которая, по сути, партия и отношения с писателями, и с организациями, вы не упоминали напрямую здесь, да, а скорее только через то, что они основали уже то, что стало РАПом, да, Вербах, вот, Лебединский. Считаете ли вы важным в этой истории то, что они еще в начале 20-х были среди тех как раз партийных представителей, которые организовали «Молодую гвардию» и, соответственно, журнал? Вы знаете, я, конечно, октябрь, действительно, я беру только поворотные точки, потому что тогда бы моя лекция была бы часа 3 или 10, я даже не знаю. Да, разумеется, они организовывали, во-первых, я говорю, что тут возникали, с одной стороны, вот эти кусочки пролеткультовские, там, Кузница и прочие, да, из них возникали все эти октябрь, молодые гвардии и так далее. То есть это действительно делали эти молодые люди при поддержке Луначарского, при поддержке вот этих всех структур. Но самое главное, здесь, конечно, была фигура, про которую я не успела сказать, она мне, правда, не очень интересная, но она тоже очень важная. Это Демьян Бедный, который определял очень много в том, как надо писать, да, понятно, внятно, баснями, прибаутками. И был даже термин, который вот этими молодыми людьми вот в этих журналах выдвигался как одемьянивание. Вот было осовечивание литературы, еще одемьянивание. То есть надо было всем писать как Демьян Бедный, да, понятно, внятно. Но надо сказать, что так как это действительно роскошное в этом смысле время, еще талантливые люди живут, которые жили в Серебряном веке, то возникает просто огромный мир пародий на всю эту литературу. У меня нет времени это привести, но на каждого из этих героев есть свои пародии. Особенно вот великого такого пародиста Александра Архангельского и других, которые могли это все высмеивать, как, например, еще была же целая группа комсомольских поэтов, которые тоже, ну, начинают с Безыменского, Светлова и так далее. Вот. Это очень большое, просто вот, знаете, такая огромная история, которую я пыталась когда-то развесить по стенам музея и показать, как расходящиеся вот такие вот круги. То есть многие из этих героев когда-то действительно были еще до революции, существовали многие в революцию, стали яркими фигурами и так далее. Вот. Но главное, что у всех появился шанс, да, после революции о себе заявить. И вот я, ну, как бы на будущем лекции я хотела просто рассказать про эти кружки, салоны, про эти встречи, про то, что потом будет, опять же, к 1932 году уничтожено и превращено в Союз советских писателей. Вот. Ну вот, собственно, вот такая идея и мысль. Да? Все, тогда, если нет уже вопросов, да, Алексей, наверное, надо закрывать нам пока эту до следующего. Но единственное, я хотела вас, знаете, о чем спросить? Простите уже. Значит, у нас будет, наверное, не на следующей неделе, а через неделю. Потому что на той неделе, по-моему, будет, да, у нас как бы внутренняя там встреча, и я хотела уже перенести на 18-е, да? Правильно? Хорошо. Ой, не на 18-е, ой, господи, что я говорю, на 25-е. Да, если можно, мы это дело передвинем, и мне будет проще. Хорошо, да, это может быть.
Все, договорились. Тогда Спасибо большое большое. спасибо и до свидания. Мгм. Счастливо. Спасибо. До свидания. Спасибо.